Если вы на холодную слышите какой-то ненормативный стук из двигателя, вибрация идет, дымление мотора, увидели, ну это уже надо проверять, то есть завели двигатель, открутили маслозаливную пробку, если оттуда очень сильный поток газов, то от покупки такого автомобиля или отказаться, либо уже ехать в специализированный сервис, чтобы эндоскопом посмотреть состояние первого цилиндра. Потому что ремонт всего этого, так скажем, ну очень-очень небюджетное дело, и лучше изначально себя обезопасить.